Итоги деятельности за первое полугодие подвели сегодня в региональном управлении ГИБДД. Аварийная ситуация на дорогах республики остается нестабильной, поэтому необходимо предпринимать более жесткие и действенные меры, говорили на совещании. По мнению начальника управления, больше всего ДТП зафиксировано на трассе М-29. Причинами аварий, кроме банальных превышений скоростного режима и пресечения сплошной, остается еще и узкая дорожная полоса при большом автомобильном потоке. Подводя итоги вчерашнего дня, Валерий Ладыгин отметил, что если праздничные мероприятия прошли без особых нарушений, то вечером снова потрясла новость о ДТП. На той же федеральной автотрассе легковая машина врезалась в две «Газели». В результате водитель легковушки доставлен в больницу, а пассажир погиб на месте. Все люди порадовались и всех поздравили, и гости все почти уже разъехались. Но финал все-таки смазал случай, это вот опять же на федеральной автодороге, когда гражданин берет у другого своего, будем так говорить, товарища машину, не имея права управления транспортным средством, то есть даже водительского удостоверения нет, сажает еще пассажира с собой, соответственно, не умеет ездить, улетает навстречку, ударяется об две «Газели», следующие во встречном направлении. Погибает его пассажир, и сам он в реанимации сейчас находится. Вот сейчас разбираемся с хозяином этой машины, как он мог передать, зная, что человек не имеет права управления, отдать ему машину, да еще видеть, что он пассажир туда посадил. Ну, понятно, что такой же недисциплинированный человек, о чем свидетельствует неоднократно, значит, его нарушение правил дорожного движения, неоплаченное. Сейчас вот и тоже по 20-25 будем его привлекать к ответственности. Валерий Ладыгин призвал собравшихся активизировать работу, предпринимать все необходимые меры, чтобы снизить число ДТП и нарушений правил, а также повысить статистику оплаты штрафов. В первую очередь мы должны пресекать нарушения, и мы для этой цели созданы. Поэтому, пользуясь вот случаем, хочу сказать, что мною инициировано проведение скрытого патрулирования федеральной автодороги «Кавказ». Поэтому, чтобы потом граждане не удивлялись, что они попали на видеосъемку, как они пересекают сплошную линию, как выезжают на встречное движение. То есть такая будет работа проводиться. Скрытое патрулирование, будут двигаться гражданские машины с фотофиксацией, а за ними будет ехать уже патрульные машины. И после того, как зафиксировали правонарушение, по радиостанции будет передано патрульной машине, они будут останавливаться и оформлять с предъявлением видео, на котором будет изображено это нарушение.